Жители села Шаба, а особенно автолюбители, могут порадоваться. На самом аварийном участке дороги по улице Центральной можно увидеть различную спецтехнику. А работники Одесского обл. Автодора укладывают новый асфальт. Этот участок дороги попортил немало нервов не только автомобилистам и водителям общественного транспорта, но и пешеходам. Ямы здесь заливала дождем, а в зимний период засыпала снегом. Поэтому порой поездки по центральной улице Шаба для некоторых водителей заканчивались немалыми затратами на ремонт авто. Жители села уже свыкли с текущим положением дел, поэтому ремонтом приятно удивлены. Ну, очень ужасная. Да, у нас хоть автомобиля нет, но Проблема, конечно, была. Я вот вышла и не верится, даже, что это делается и, по-моему, качественно будет. Относительно не ямки заделывают, а хорошо. В Шабе расположен один из крупнейших заводов страны, поэтому тяжелый транспорт здесь частый гость. А устаревшее дорожное покрытие не выдерживает многотонный вес машин, говорят местные жители. Здесь такая дорога, здесь кусочек вот сделали этот небольшой, а здесь не пройти, не проехать ужасная дорога. Хотелось бы, чтобы село красивое и очень богатая история у этого села. И хотелось бы, чтобы люди жили достойно. Как говорят, жители не заработали жить в таком селе. Иногда они листья стараются, служба маленькая по уборке за территории, где женщины работают, но все равно рук не хватает. Много надо работать. Председатель молодой, такой интересный, старается. Скажите, довольны вы, что вот уже наконец-то ремонтируют этот участок дороги? Конечно, будет приятно ездить и ходить. Силами Белгороднестровского районного и Шабовского сельского советов удалось найти решение этой затянувшейся проблеме. Решение о выделении денег с районного бюджета было принято в августе месяце. Но учитывая то, что крупные подрядчики находятся на работах на трассе Одесса-Рени, нам с трудом удалось вот вытянуть на работы подрядчика, договориться с Одесса облафадором, чтобы они приступили к работам по выполнению текущего ремонта в селе Шаба. Как рассказал Сергей Чернокульский, на выполнение ремонтных работ заложили 1 миллион 200 тысяч гривен. На эти деньги должны уложить около 500 погонных метров дорожного полотна. Благодаря ПТК Шаба, который как самый крупный налогоплательщик оплатил значительную часть в бюджет района, благодаря депутатам районного совета Лобанову, Валерия Владимировича непосредственно. Были выданы средства, мы долго просили, выпрашивали, говорили, что есть необходимость отремонтировать аварийный участок дороги, школа, родом социальные объекты необходимо отремонтировать. Было принято такое решение, и вот сейчас мы только приступили к выполнению работ. Как отметил Сергей Чернокульский, буквально с 10 утра 2 ноября подрядчик уже выполнил половину всего объема запланированных работ. Строители трудились до темноты. Они стараются в кратчайшие сроки закончить весь участок. Тем временем в селе продолжают строить планы на будущее. На сегодняшний день мы занимаемся проектированием, поскольку есть ряд улиц, которые необходимо проводить в капитальном ремонте. Для того, чтобы провести капитальный ремонт, необходимо сначала сделать проектную документацию, а потом понимать, сколько средств не необходимо для того чтобы э, сделать этот ремонт поэтому в следующем году будем продолжать ремонт дорожного покрытия вчера уже мы общались э, с фирмой которая предложила услуги по разметке по э, так званому дорожному полицейскому в районе школы, потому что опять же в августе месяце мы приняли решение об установлении этого сооружения. Сейчас мы изыскиваем средства в местном бюджете для того, чтобы установить и лежащие полицейские необходимые знаки ограничивающие движение. Ну и, соответственно, разметку будем, будем планировать. Все зависит от погодных условий. Если все будет хорошо, то в этом году мы попробуем это сделать. Наталья Чебатарь, Андрей Романовский, Бесарабия ТВ.